Сейчас мы вам покажем небольшой кусочек работы. У нас переустановка. Пациент дал свое согласие на съемку. Стоп. Скобу мы не спиливаем никогда материал, снимаем аккуратно, отслаивая материал с ногтевой пластины. Затем освобождаем от акрилата. Потом дезинфицируем скобу. Аккуратненько. И приступаем к педикюру. Пациент имеет заболевание в анамнезе сахарный диабет 2 типа. Было вот совсем недавно выполнено шунтирование артерий сердца на фоне атеросклероза, питающих сердце артерий. Сейчас уже идет восстановительный процесс. Ввиду короны часто не появляются на обслуживание. Стараемся держать все под контролем. Размягчители мы в работе не используем от слова совсем. Только вода. Удовлетворительно. Есть грибковое поражение кожи. С ноготками уже получше ситуация. Ну, регулярно обрабатываются ногти дома. Здесь гиперчувствительность и вот это вот непроизвольное подергивание связано с нейропатией диабетической. Поэтому здесь контролируем каждое движение, это очень важно. Потому что вот эти подергивания пациент сам контролировать не может. Зондом не поднимаем ногтевую пластину, аккуратно вынимаем из валиков роговение. И зондируем. И сразу зондируем, проверяем, где что в боковых валиках. Как обстоят дела с деформированными краями. И в приоритетах. То есть если мы выставляем приоритеты, мы понимаем, что системная терапия в данном случае грибкового поражения ногтя
невозможно, но при этом есть сильная деформация, провоцирующая риск развития воспалительных процессов в дальнейшем. Поэтому мы убираем, зачищаем как можно больше пораженную часть материала и в дальнейшем устанавливаем систему для того, чтобы до следующей процедуры, отрастая, ноготь не создавал патологическое давление на пазухи ногтевой пластины. Убираем плотность, чтобы не создавалось дополнительное давление. Тем самым убираем риски возникновения гематом и травм ногтей. Данный ноготь не беспокоит пациента, но когда-то давно был травмирован. И с того времени гриппотичный. Длину подбираем всегда, усиливаем. Более быстро. И обоснованно всегда в практике мы работаем с ногтями только аппаратом со спреем. Позволяет более комфортно для пациента, как и для мастера, проводить процедуру. Для всех пациентов, не только диабетиков, также для тех, у кого здоровые стопы. Грибковое поражение кожи. Наша задача убрать гиперкератоз и как можно меньше провоцировать без того уже раздраженную ткань. Поэтому тоже влажным аппаратом слегка касаясь, убираем гиперкератоз. А в этой области, где нет гиперкератоза, там особо сильно не манипулируем. Вот эти чешуйки, которые взъерошенные остаются здесь, в этой области, это уже задача уходовых компонентов, таких как мази, крема. То есть тут будут работать противогрибковые крема и мази. Вы видите, очень легко держим ручку аппарата. Потому что, в принципе, никакого нажатия не требует данная методика. Потому что фреза снимает все самостоятельно. Работаем в методике. Сейчас мы сглаживаем углы после того, как мы сделали прямую форму ногтей. Нужно обязательно проконтролировать уголочки, чтобы, во-первых, боковые валики были освобождены от гиперкератоза, и ноготь мог свободно двигаться в валиках беспрепятственно. Плюс острые уголочки нужно сгладить, чтобы они не травмировали при контакте ткани. Также у пациента нет возможности часто появляться на процедуру, поэтому наша задача создать такие условия для отрастания ногтей, которые не будут провоцировать какие-либо риски. Тоже касается грибкового поражения ногтя и деформированного ногтя.
Вы спросите, почему мы установили систему, корректирующую на пораженных приоритетах. То есть если мы выставляем приоритеты, мы понимаем, что системная терапия в данном случае грибкового поражения ногтя невозможна, но при этом есть сильная деформация, провоцирующая риск развития воспалительных процессов в дальнейшем. Поэтому мы убираем, зачищаем как можно больше пораженную часть материала и в дальнейшем устанавливаем систему для того, чтобы до следующей процедуры, отрастая, ноготь не создавал патологическое давление на пазухи ногтевой пластины. Вот состояние стоп после обработки. Убран гиперкератоз. Без сильного воздействия по коже. Очень нежно. Кожа везде мягкая. И дальше крема. Ногти также имеют ровную стабильную форму. Боковые валики все освобождены от гиперкератоза. Поражение нехомикозом. Область зачищена. Стабильность формы остается. Для нас это важно. И далее выше будет к проксимальному отделу установлена корректирующая система, чтобы в дальнейшем не допускать рисков возникновения каких-то осложнений. Потому что, опять же, повторюсь, пациент диабетик и часто приезжать не может. Расслабляйте. И тебя типа она там вытянулась. Телефона такая вот поддержка под палец. Что у нас? Да, потому что со временем все закаменеет, он будет так привыкать. Нет, еще. Здесь. Немножко есть. Так, ударил. Да, да. Тоже так сказать. Теперь хорошо. Как сейчас? Теперь мне нравится. Если с этой стороны посмотреть, как прилегает. Полное прилегание плеча. И здесь также. Немножко подкапывать, чтобы не присоединиться. Замечательно. Фиксируем, тампонируем, дезинфицируем. Только студенты курса ортонексии Баумана поймут, насколько эти слова могут радовать.
Где? Вот это вот. Да это вот уже, наверное, больше после лета. Вот и ветровластивость, какая у... Как ощущения на стопах? Как ощущения на стопах? Хорошо.